Ну, отлично. Это победный танец. Да, победный. Не, ты что делаешь? Еще ровное место. Может, лучше с этой стороны? Аккуратно, с твоей стороны лучше. Ну, мне кажется, что он над пакетом. Над пакетом. Первая должна быть без алкоголя, чтобы не проливать. Нет, так дело не пойдет. Вот это опасно, слушайте, видишь, она поломалась тут, сейчас как рухнет. По-моему, это троллинг. Давайте возьмем палку. Главный результат получится. Над таким костром. Смотри, смотри. Поперек. Ну вот так. Ну когда проверял. Упадем. Снять технический момент опрокидывания гвоздей. Как ты догадался? Интуиция. Не, надо прыгнуть над костром, сделать в воздухе сальто, подхватить его и приземлиться с той стороны. Сейчас, подожди. Я дам тебе фотоаппарат. Держи. А что ты сам не путешествуешь? А у меня очень много времени? Я, когда Чуть-чуть надо ждать. Надо ждать. сделали очень красиво. Надо ждать. У меня почему-то брови мерзнут. Да? Тут? Сейчас? Как могут брови? Цепленник, когда он цепленник, полетал как на работу каждые 3 недели. О, она еще может работать. Хочешь поднять? Давай. Поднять.